Приїхали до Васи домой, от нього на території а такий шикарний дуб. Наверно, там 200-300 год цьому дубу. Ну да, старий старый стан. Знают никто скільки років. То есть мест не даже каким там по 80 лет, вы его помните таким здоровым, да? Ну да, да. Спрашивал у старых здесь. Говорят, что он... Когда они здесь маленькие, еще дети гуляли, но он уже большой был. Так ага. что им уже, да, 70 лет это уже минимум, ага. он уже большой был. Вот такие тут вида. Как бы горы. Ліса. Колокольчики корови гуляють, да, гуляют, суті. Там фермер живе, яким молоком, молоком займається коровами. Це ми заходимо якби з бокового скажем так, в'їзду в двор. А який участок, скільки примерно, соток чи гектар? Я навіть не знаю. Не знаю, так? За соток, да? ага. не Це Вася купив баню, купив в Германії і купив прицеп, щоб привезти її з Германії. А яка стоимость ПТП? В районе 8-ми, 8600, по-моему. Евро, взял. да? Да, да, да. А баня? Баня официально или неофициально? Да, это не важно. Как? Ну, в районе 10. 8600. Ага. 8600. И вот копаю сейчас под фундамент, чтобы ее поставить. Поставить, зацепить камнями, сделать такой красивый участок. А вот это такой дом. Ну, дом просто, я не знаю. Первый раз я в таком доме. Это не дом, а... Ну, какие-то гиганты. Шато, Шато Ле Франс. Что это означает? Шато, замок. А, замок, да? Да. Такая именно поместье я был, очень есть. А Пошли, так... пройдем сюда. Сейчас таки сделаем маленький экскурс. Тут есть жилая часть дома и, ну, я раньше. колеса я привез, я сейчас на на улья, чтобы ветром не срывало. Ага. Я набрал то на крыше. Они угу. получается на 4 стоят. Я сверху одно колесо ставил. Раньше ставил камни вот это все, но оно, а так-то одно колесо кидаешь, как бы и оно держит, чтобы А четыре крыши, да? И сразу 4 на... Тоже дрова, да? Да, только на дровах топимся, потому что очень дорого-богато. Ну, дом, если взять общую площадь, примерно шириной метров до 20, и в длину, если все взять, наверное, метров 40. И это еще не одно помещение, еще плюс есть. То есть есть жилая часть дома. Ты жилую часть дома знаешь? 210. А на жилу не знаешь даже, да? А на не, не знаю даже, где-то ага. не... А Ну, пошли, пройдем а так. Этот дом Вася будет реставрировать. Ну, это он только взял, как бы. Ну год, год мы вот сюда заехали. Год, да. Живем. А, а яка, дом, какая стоимость его? Этот дом 210 тысяч получается. Ага. Ну, кредит, все на кредит берется. У ага. нас получается 1000 евро в месяц мы за кредит платим. За дом. Да, да, да. Это такой тепловой насос, отапливает дом. Теплый пол, получается идет, да, и насосом. Ага. Чуть -чуть. а э, дровами камины камин да камин чтобы как бы сильно тоже электричество дорогое, не понял получается цай на маленьких оборотах работает он пр проблема что он у у камину утром ты вечером допустим зажег у тебя дома тепло угу. а ты ложишься спать а утром просыпаешься у тебя там уже 16 градусов допустим а так вот это он утром включается как бы разогревается а утром опять камин зажег угу. Ну Пошли пройдем так, тут тоже как бы такая дроварня, да, что-то ну, Да. Ну да, готовимся, це... на зиму, на зиму готовимся. Это не жили помещение, это а получается как хоз помещение, да? Да, да. Жила та часть, а пошли так быстренько пройдем. А, там бардак только чуть не убрано. Да, ничего. Гостей не ждали. Я думаю, да, будет интересно. В Украине, как живут пчеловоды, у Франции. Mm -hmm. То есть такие как бы, много различных помещений. Ну, да, вот у нас всегда тоже во Франции, это у любого француза, когда заходишь, у него так забито мясом. Это вот корову мы здесь резали, рядом сосед. Свинину тоже мы свои делаем, как бы покупаем здесь. Барашка наша, наша тоже домашняя. И мы вот все, у нас две морозилки Да, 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 чтобы как бы. Ну там плодово. У нас здесь магазинов нет. У нас здесь магазин ехать полчаса 40 минут в ближайшие. И поэтому у нас всегда как бы за... Хороший запас. Да-да-да, запас. Вдруг за метеза да. Так, заходи, я сейчас. Это хозпомещение, То есть дом, ну, он большой, дуже большой. И это дома, я даже не знаю, сколько им год там, по 200 год, или больше. То есть и люди живут, и держат хозяйство. Это коровник был, да? Да, да, здесь коровник был. Но они приподняли потолок. В коровниках обычно во Франции, когда покупаешь, он низкий. Метр семьдесят, метр восемьдесят потолок mm -hmm. идет. А здесь, видишь, они камнями его чуть-чуть приподняли. Ну, получается, типа дом построили одни, а потом там другие хозяины, третий, пятый. Здесь пять, он и... сгорел, поэтому вот тут, допустим, видишь, здесь стена вот этого вот блока идет. Да. А вот это вот старая стена, с камня еще, которая осталась, угу. с предыдущего дома. Он в 1954 году, получается, сгорел, его переделали. Ага, реставрировали. Угу. И тут таких дуже много родовых поместьй, яким там по 200, по 300 год. И их ремонтировали, реставрировали, менялись разные хозяины. Ну, а дом оставался. То есть тут такая помещение. А ца... что за помещение? Просто мастерская. Я ну, здесь вижу, деревом занимаюсь. А, Зимой мебель. А деревом. было раньше что? А? Что раньше а? было? Ну здесь раньше опять же вижу здесь корову. Вот этот на, на, на... Ага. здесь получается они корова как-то или здесь? Нет, по-моему здесь они ниже стояли коровы, а здесь они сено по центру ставили. Угу. И... Держали, да, а те помещения ты будешь хос под реставрировать? Просто, как бы выровняешь Просто полы? Просто себе сделаю типа мастерскую. Ага. Мастерскую, доски. Морскую. Ты хочешь сбыть полы, выровнять, да, типа сделать стены, ну, как бы, с временем. Здесь дорого, это все будет стоить. Это надо бетоном все заливать. Пока что то здание у нас есть помещение. Ага. Если будем мед как бы продавать, будем работать, то ну и в крайнем случае, да, здесь можно будет что-то для пасеки сделать тоже. Ага. Ну то есть если ты эти помещения реставрируешь, то возможно ты те помещение продашь, да? Если бы у меня того помещения не было, я бы здесь реставрировал. Но так как я туда уже вложил, там уже все работает, угу. то пока что то держи. Короче. С э, домом шло разным, да, такая? Нет, нет, это я взял, чтобы сахар, чтобы делать сканди. Ага, это мельница. мельница. Сюда мотор ставишь, засыпаешь сахар. И он молится, молится. Он, он тоже каких-то старых годов, да? Да, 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 да. Это здесь у местных взял. И отсюда уже будет как мука. Это обычно семена сюда кидают и муку делают. Ага. Пошли дальше. А, а давай на, на колеса. А тут тоже вместе с домом такие колеса и шли. А на втором этажу помещения стоит карета. Поднимемся, покажем, если мало времени. А там за закрыто все, там нигде не пройдешь. А. Она пл пленкой такой, и там все. Я подсыпано. понял. То есть всех то есть... В свое время оставил карету, и так-то карета там вот 100-150 в том помещении. Девочки сидят. Да, вообще другой мир. Абсолютно другой мир. Люди по-другому живут, другой менталитет, другие постройки, другая абсолютно природа. Спокойно здесь, что же мне нравится. Во Франции спокойно, никуда не спешишь. А тут соседи дома, ну, все такого плана, да? Ну да, ну вот это новые постройки, допустим. А когда уже больше к центру деревни идешь. Ну, новые постройки это какого года? Такие. Ну типа ты кажется, новый постройки. Это, по-моему, с 50-х, 60-е, 70-е. То, То есть новится там все, что да. до 100 лет, это новое, да? Да, да, да. А вот эти это 1800 -й год. 1800 -й. Ага. 1800. Потому что mm -hmm. здесь, по-моему, как я по истории помню, в 1700 году с Германии пришли тут все сожгли, все всех поубивали. И потом, когда вот любой дом здесь смотришь, он с 1800 какого-то года. Это уже перестраивались ага. заново все. То есть просто э, немає історії про ці дома раньше. То есть дома, возможно, были, да, ну, розрушены, ну, но история началась в 1800-х годов, да? Про них? Там, дома, что -то, не 1800 -х, То есть получается, никто не знает, там, чи в 1600-х чи 500-х годов. Ну здесь таких нет, в 1600-х я здесь ни разу не видел. Ага. Mm. Ну вот так, да, у них здесь фермы были, получается, как бы мы в деревне, но вот участки земли есть. Здесь скот пасса. Допустим, вот ферма здесь была, и вот они коров здесь выгуливали. И раньше во Франции, допустим, те же 40 лет назад, если у семьи было 2-3 коровы, она могла жить. Она могла за эти деньги проживать. И из этих коров, да? 20, ну, 20, да, лет 40 назад. Угу. 2-3 коровы хватало семье. И поэтому здесь в каждой деревне, вот так много домов, как бы, у каждого было 2-3 коровы. И в каждой деревне, в центре, вот там можно будет посмотреть, есть кооператив, который вот с этой деревни принимал молоко. Это кооператив был еще в то время? Да. 40, а вот, а, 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 допустим, какая история кооператива? У кого начали зарождаться кооперативы? У Франции? Кооперативы молочные? Ну, именно молочные, да, или, ну, пчеловодческие не так э, давно, ну, да? Как, они всегда, нет, пчеловодские не так давно, да. А, молочные, но ну, они всегда существовали. Вот, как я говорю, в, в этой деревне, допустим, здесь есть кооператив, в центре еще старое здание, там есть весы, и вот каждый дом, он производил там молока, а они каждый день привозили туда. Напротив был бар-ресторан, где они там выпивали, допустим, отдавали молоко. И, это там 150 лет назад тогда было? Э, нет, даже лет, наверное, я скажу 60-70. Ага. Даже вот эти старые, когда пенсионеры с ним разговариваешь, они сдавали молоко здесь. Угу. А сейчас уже более крупные кооперативы. Сейчас в каждой деревне, если раньше здесь было, допустим, 40 фермеров, сейчас в каждой деревне осталось 2-3 фермера. И уже приезжает э, фура, и она забирает молоко. Ну, это раз, более, в два дня. укрупнение. Раньше было по 2 коровы, а сейчас там фермера там по 200 коров. Нет, здесь больших нету таких по 200 ну, коров. Да. Здесь, э, на одного фермера где-то 40-50. А скажи, 40 какая цена э, ну, приемки молока у них, если они на кооператив сдают? Ну в нашем регионе, вот где мы сейчас в горах получается находимся, у них здесь хорошая цена, здесь от 70 до 90 центов евроцентр. за литр. Евроцентров за литр. кооператив принимает, да? Да, это кооператив принимает, они делают сыр комте, называется комте, это очень знаменитый во Франции сыр, они в Китае экспортируют, в Америку экспортируют, и поэтому у них цена. А вообще глобально во Франции от 25 до 30 центов. Если не на кооперативе, а просто, даешь, и ну, да. там куда-либо продать. Если есть другие кооперативы, которые делают другие сыры или просто скупают ага. у тебя молоко, то в районе 30 центов. Ага. Но здесь они поэтому хорошо живут. У них там фермы очень большие, они как бы себе могут позволить инвестировать. А у тебя фермеров фермер, там новое здание Швин сейчас строит, кредит. Какая цена постройки здания для коров? И... Он миллион двести, по-моему. Евро для коровы. да. Здесь... здесь коровы тоже специфические. Здесь одна корова, она может в день давать от 70 до 80 литров в день Ого. молока. Здесь генетика у них очень-очень-очень хорошая. А, а какая стоимость такой коровы? Я не знаю, это я не попал. Ты знаешь, да? Да-да-да. Но они здесь очень-очень хорошо дают молоко. Ну, а какое количество примерно коров? Ну, вот это здание стоит за миллион двести евро. И как количество коров у него? 40 40-50. 40 коров миллион двести евро. Да-да-да. И вин взял кредит на сколько вот? 7 лет, по-моему. То есть Вин 40 коров, заработает за 7 лет, 1 200 евро? Да, да, наверное. На да, да, да. да, космос. Другая планета. Да. Абсолютно другая планета. Так само и... Ну, у них, извините, я перебил, у них тоже здесь как бы, как сказать, фискальное, нет, такое есть слово на русском языке. Налоговая ага. облигация. Ты здесь получается, если ты фермер... Если ты не инвестируешь деньги, которые ты зарабатываешь, то у тебя государство забирает половину. Допустим, ты заработал 1000 евро, тебе забирают половину 500 евро, а эти, что 500 осталось, тебе надо там электричество заплатить, и то сделать, и то как бы у тебя чисто... То есть получается забирают. ты на себя особо не можешь потратить, да? Мало денег. Нет, нет, нет. А если ты инвестируешь, допустим, он строит это здание, то вот с этих 500, что государство забирает, оно у тебя вычисляет. Поэтому они все ездят на новых тракторах. У ага. них трактор, допустим, максимум 5 лет. Угу то есть получается, они постоянно вложают деньги в бизнес, их, по кругу. Их заставляют, поэтому здесь регион хорошо живет. Они здесь не, они зарабатывают много, но они не, не для себя. Они потом эти деньги инвестируют опять uh -huh. в систему. Иначе у них государство их забирает. Uh -huh. У них выбор: или ты купи себе новый трактор, или отдай государству. Ну да, тут Тут деньги себе не оставишь. Даже малое количество коров можно жить, малое количество пчел. Вот я про цим был у пчеловода у Аси. У нее там в районе 300 семей, ну пчелосемей. семей. То есть, там, и, ну, живут люди дуже хорошо то есть дома полностью реставрированы, машины все с салона там Audi там год назад купила Tesla салона ну то есть 300 семей э, тут люди живут просто прекрасно Но это не все так живут тоже это успешные пчеловоды ну понятно да все не могут быть ну, и плюс у, у меня купить, и розница э, да она в розницу продает, это как бы тоже, это много работы. Да, работы и тоже много. Жужу я его знал, он работал, он просыпался, как он в 5 утра просыпался, и он до 11, до часу работал. Он был сумасшедший, у него только работа, работа. Он всегда жаловался, что в одном дне только 24 часа, угу. ему их не хватало. То есть, он без выходных там? Буквально не, 5... Не, не, выходные. 5 часов он отдыхал, да? да? Да, да. А все время работал? Да, да, он только... Да, только... но там все шикарно, конечно, там и бассейны, и ну, Дуже молодец, угу. и Жужу угу. Все сделал Дуже шикарно. Ну вот такая сняли с Васью для вас видео. Это я, наверное, сделаю часть 2. Поездка у Францию в гостях у Васи. Э, скину ссылку на канал и в комментариях прикреплю его канал. У него тоже есть YouTube канал. Він буде показувати про пчеловодство, можливо, буде там знімати якісь короткі ролики про життя у Франції. Но канал дуже цікавий. Да, може, зимою буду делать канал эти блюда французские, как приготовятся. Да, да, да. Я уже тут ел улиток. Сегодня Вася Кашая будем жабок. <laughs> в общем, такая жизнь в Франции. Спасибо за внимание. Всем пока. Все, всем пока.